будет. Не трогай, не трогай. Да не трогай. Вот он это, занимается на душе. Опа. Сейчас там будет кататься. Слушай. Я тоже хочу Алтингель. Куда? Мне как бы зайка. Возьмем там. Это директ зачем? Зайка маленький. Да. Попью с чаем. У меня другой есть. А там что? Внимание отдать нам. Зачем? Просто так. Не надо просто так, я и так там. Сколько Подожди. часов обосрал, блин. Ну пускай залетает и ест всю грязь. Знаешь? Первым кушать. Мне не жалко, пусть покушает. Огурец. Видишь, ты на его территорию заходишь. Его территория, это огурец просто. Не, ну так дело там конечно. Вась, ну не надо так его. А я тихонечко. Да, да. Ой, сволочи все, да. Тетенька, все сволочи. Не дают покушать как следует. Да, мой мальчик, хороший зайчик. А где моя широкая штанишка? Не знаю. На даче ее нет. Ну что вы делаете? Издеваетесь над ребенком.